Дом, очень великий, будет где-то первые шаги, а в саду дорожка замена, прямо в небо тянется она. Топ-топ, очень миленький, топ-топ, первые шаги. Топ, скоро подрастешь, ножками своими ты пойдешь, и сумеешь, может быть, смешно землю обойти кругом. Топ, время не теряй, так как без мамы дошагай, а ты прохожий стороной, видишь, человек идет большой. Топ, очень миленький, топ, первые шаги. Скоро подойдешь, и своей дорогой пойдешь, будет легко кончать, начинать жизнь первый раз. Топ, очень миленький, топ, первые шаги. Спасибо. Аня подготовила еще одну песенку. Она исполняла ее уже в этом зале недавно в связи с юбилеем Тамары Миансаровой. Я скажу, что не каждый знает, что Тамара Львовна Миансарова, певица 60-х годов, она родилась в Зиновьевске тогда, в 1904 году. И поэтому мы проводили здесь концерт ей посвященный, и Аня исполняла одну из ее песен. Это шлягер. Я думаю, этот шлягер поднимет всем настроение, и вы когда-то наверняка танцевали под этот шлягер в своей молодости. Это «Черный кот». Пожалуйста. Жил-был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как неправильные люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не ведет. Целый день во дворе суета, прогоняют дороги кота. Только песня совсем не о том, как охотиться вой за котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не ведет. После своей старостью приходилось встречаться коту. Только песня совсем не о том, как мурлыкала кошка котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Этот кот от ушей до хвоста был чернее, чем сама чернота. Да и песенка в общем о том, как обидно быть черным котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот.
нам, только черному коту и не везет. Только черному коту и не везет. Только черному коту и не везет. Вот. Спасибо. Ну вот, вы знаете, как нелегко быть артисткой, да? Вдруг вот музыка, но надо же найти в себе. Вообще жизнь легкая Да, штука, надо найти в поэтому... себе силы, не растеряться и продолжать действовать. Спасибо, Аня. Я знаю, что Аня сейчас должна уезжать, да? Да, поэтому разрешите, мы, конечно, сегодня, у нас не конкурс, да, а просто смотрим такой. Ну и поэтому, конечно, все вручаем дипломы. И в том числе и Ане. Анечка, пожалуйста. Якусь воєнну, щоб в честь 9 мая. Она готовит. Вы знаете, она готовит репертуар, и поэтому ее будут такие. Михайловна, вечер в честь 9 мая. Анечка, в честь тебе 9 вручается мая. диплом за участие в смотре творческих коллективов «Синяя птица». Продолжай в том же духе. У нас есть замечательный коллектив, который называется «Отрада». И мне отрадно сегодня видеть в костюмах. И я сейчас хочу просто... Меня слышно без микрофона? Да. Я хочу просто сейчас спросить у вас. У вас концертная программа рассчитана сегодня на 4 песни, да? Даже 5. Но я думаю, что мы с удовольствием послушаем этот коллектив, да? Мы сюда и пришли, чтобы получить удовольствие. У меня только единственный вопрос. Клавдия Васильевна, вы все сразу 5 споете или будет перерывчик небольшой? Ну да, чтобы уже не выходить, да. Итак, на сцену приглашается коллектив «Отрада». Аплодисменты. Я прошу вас, где вам удобнее располагаться? Может быть, вот Егор Николаевич, да, вот. Хлопот полный рот. Поэтому я вам говорю, что, ну честно говорю, хлопот полный рот. Я понял. Так, Богдан, если можно, я вас вижу. Осеннюю птицу можно, Богдан? Я думаю, репертуар они будут представлять сами. Так, пожалуйста. Вы можете ближе подходить. Дорогие друзья, от всего сердца, от всей души, Отрада поздравляет вас с большими праздниками, которые ожидают нас впереди. Пусть каждый день и каждый час вам новое да будет. Пусть добрым будет ум у вас, а сердце умным будет. От всей души желаю вам, друзья мои, хорошего. А все хорошее, друзья, дается нам недешево. Первая наша песня гражданская, поскольку мы сейчас встретились, и она называется «Встреча друзей». Приготовились.